Тысячелетиями приходят в Иерусалим люди. Приходят для того, чтобы без посредников и напрямую обратиться к высшей инстанции. Они поднимают глаза в небо, или опускают их в землю, или смотрят на огонь, или на древние камни стены, и произносят слова. Слова молитвы. То, что вы сейчас услышите и увидите, скорее всего, не произойдет никогда. Я просто представил себе, что однажды эти люди, разных национальностей, религий, конфессий, пройдя через ворота старой городской стены, не разойдутся сразу по своим святыням, а соберутся в одном месте. Соберутся для того, чтобы творить общую молитву, сложенную из слов разных молитв трех основных религий этого города – иудаизма, христианства и ислама. Разумеется, каждый будет делать это согласно своим обычаям и традициям, но вместе и рядом. И никто никому при этом не будет мешать. Итак, молитва Иерусалима. Бог наш и Бог отцов наших, пусть дойдет до тебя молитва наша. Услышь мольбу нашу. Не настолько мы дерзки и упрямы, чтобы сказать пред тобою: Господь Бог наш и Бог отцов наших, мы праведны, мы не грешили. Нет, грешили и мы, и отцы наши. Господи, дай мне с душевным спокойствием встретить все, что принесет мне наступающий день. Дай мне всецело предаться воле Твоей святой. Во всякий час сего дня во всем наставь и поддержи меня. Какие бы я ни получал известия в течение дня, научи меня принять их со спокойной душою и твердым убеждением, что на все Твоя святая воля. Во всех моих словах и делах руководи моими мыслями и чувствами. Во всех непредвиденных случаях не дай мне забыть, что все ниспослано тобою. Научи меня прямо и разумно действовать с каждым членом семьи моей, никого не смущая и не огорчая. Господи, дай мне силу перенести утомление наступающего дня и все события в течение дня. Руководи моею волею и научи меня молиться, верить, надеяться, терпеть, прощать и любить. Дай мне, Господи, быть орудием Твоего мира, чтобы я приносил любовь ненавидящим, прощение обижающим, примирение враждующим, веру сомневающимся, надежду отчаявшимся, радость скорбящим, чтобы я приносил свет во тьму. Дай мне, Господи, утешать, а не ждать утешения, понимать, а не ждать понимания, любить, а не ждать любви, ибо кто дает, тот обретает. Кто прощает, будет прощен. Кто умирает, воскреснет для жизни вечной. Бог милосердный, пошли сыну моему полное выздоровление и дай ему жизнь продолжительную и добрую, чтобы он умножил свои дни в добре и благоденствии. И излечи его, и восстанови его силы и жизненную энергию. И пусть удостоится отец и мать, родившие его, вырастить его в спокойствии и в радости. И пусть он удостоится создать свою семью, и пусть умножатся его годы. И дай его родителям увидеть своих внуков и правнуков, идущих хорошей дорогой.
Господи, в милости Твоей власти чадо мое, помилуй и спаси его имени Твоего ради. Господи, прости ему все согрешения, вольные или невольные, совершенные им пред Тобою, Господи. Благослови его в доме, около дома, в поле, работе, в дороге и на каждом месте Твоего владения. Господи, сохрани его под покровом Твоим святым от летящей пули, стрелы, ножа, меча, яда, огня, потопа, от смертоносной язвы и от напрасной смерти. Господи, огради его от видимых и невидимых врагов, от всяческих бед, зол и несчастий. Исцели его от всяческих болезней и облегчи его душевные страдания в скорби. Господи, я молю Тебя, дай силы моему любимому, чтобы барьеры на его пути не так трудны были. Я прошу Тебя, дай сердце моему любимому, чтобы он был более добр и открыт к людям. Дай счастье моему любимому и прошу, следи оком своим за ним, чтобы он здоров был и не пропустил то, что по-настоящему ценно. Господи, Ты знаешь все, и любовь Твоя совершенна. Возьми же душу мою и сделай то, что я хочу сделать, но не могу. О Господи, поистине я прибегаю к Тебе, чтобы не сбиться с верного пути и не быть сведенным с него, чтобы не ошибиться самому и не быть вынужденным ошибиться, чтобы не поступать несправедливо самому и не быть притесненным, чтобы не быть невежественным и чтобы по отношению ко мне не поступали невежественно. Не отвергай нас, когда мы стали беспомощны, как старцы, не бросай нас, когда иссякли силы наши. Благословен Ты, Господь, Бог наш, Владыка мира, не создавший меня рабом. Да будет на то воля Твоя, Господь, Бог наш и Бог отцов наших, чтобы прекратились войны и кровопролитие в мире. И привнеси мир великий и чудесный всему миру. И пусть не поднимется более один народ на другой. И пусть перестанут люди готовиться к войнам. И лишь поймут и познают все жители земли ту сокровенную истину, что не пришли они в этот мир для споров и раздоров, не дай Бог, и не для ненависти и зависти, и не для взаимных обвинений и кровопролитий. Научи нас Твоему любящему всепрощению, возвысь над различиями и разногласиями, которые разделяют людей. Не обременяй нас тем, что нам не под силу. Будь снисходителен к нам. Прости нас и помилуй. Бог мой, убереги язык мой от злословия, уста от обмана. Пусть душа моя безмолвствует пред хулящими меня. Пусть будет она повергнута в прах перед каждым. И удостой меня говорить всегда только слова правды, чтобы ни одно слово лжи не сошло с моего языка ни намеренно, ни случайно, ни сознательно, ни по принуждению. Оберегай и спасай меня, чтобы я не сбился и не произнес ложь даже по ошибке. И удостой меня предельно отдалиться от лжи, как сказано, от лжи отдались. И удостой меня в Твоей великой милости быть честным во всех делах, идти путем правды и хранить истину в сердце, и не отступать от сердцевины истины ни вправо, ни влево. И удостой меня в великом Твоем милосердии судить благожелательно каждого человека. Всегда. И чтобы не пришло мне в голову вообразить, будто я достиг того, что мне еще недоступно, или будто постиг то, что недостижимо для меня. И не дай мне обманываться в себе и обманывать других. И удостой меня всегда ясно видеть, что я делаю в этой жизни, проходящей как мгновение ока, и обдумывать мои пути, и судить себя постоянно во всех поступках, которые я совершаю каждое мгновение и всякий час, и решать о каждом из них, делаю ли я как должно или же нет.
чтобы я удостоился благодаря этому научиться жалеть свою душу, отказаться от плохих поступков и недостойных мыслей и отстраниться от зла по-настоящему, в мысли, слове и действии, и делать всегда лишь угодное тебе. И пусть я удостоюсь, чтобы доброе начало во мне превозмогло злое начало. О Господи, я прошу у Тебя здоровья, веры, доверия, улучшения нрава, умения быть в ладу с людьми и согласия с предначертанной судьбой. Господь наш, не наказывай нас, если мы позабыли или ошиблись. Не возлагай на нас бремя, которое Ты возложил на наших предшественников. Не обременяй нас тем, что нам не под силу. Будь снисходителен к нам. Прости нас и помилуй. Отступили мы от заповедей Твоих, от законов Твоих благих, но не пошло это нам на пользу. В том, что постигло нас, прав Ты, ведь Ты поступил справедливо, а мы творили зло. Отец наш, Владыка наш, услышь нас, пощади и помилуй. Отец наш, Владыка наш, не оставляй нас без ответа. Мы виноваты. Мы были вероломны, грабили и лицемерили. Мы шли путем порока, обвиняли невинных, были жестоки, присваивали чужое и возводили напраслину. Давали дурные советы, лгали, глумились, бунтовали, кощунствовали. Своевольничали, грешили, злодействовали. Намеренно приступали закон, враждовали и упрямствовали. Творили зло, губили, совершали мерзости, заблуждались сами и вводили в заблуждение других. Известны тебе все тайны мира и глубокие загадки всего живого. Проникаешь ты в сокровенные мысли, испытываешь ты ум и сердце. Ничто не скроется от тебя, все открыто взору твоему. Да будет воля Твоя, Господь, Бог наш и Бог отцов наших, чтобы смилостивился Ты над нами и простил нам все грехи наши, и очистил от скверны всех злодеяний наших, простил и снял вину за преступления наши. За грехи, которые мы совершали пред Тобою по принуждению, по собственной воле или по несерьезности своей. Прости нас за неискренность раскаяния, за неуважение к родителям и наставникам, за беспричинную ненависть друг к другу, за гордыню, за лихоимство и ростовщичество, за то, что обманули ближнего, что применили насилие, что не исполнили обещания, которые дали, что оскверняли имя Твое. Прости за то, что говорили глупости, что укрепляли в себе злое, что чувствовали свое превосходство над другими, что сплетничали, что отказывались признать Твою власть. За все это, милостивый Бог, прости нас, отпусти грехи наши, очисти нас. Как отец жалеет детей, пожалей нас, Господи. Отче наш, сущий на небесах, да светится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя и на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам на сей день, и прости нам долги наши, как и мы прощаем должникам нашим. И не введи нас в искушение, но избавь нас от лукавого. Ибо Твое есть Царство и сила и слава вовеки. Принимаю на себя заповедь. Люби ближнего своего, как самого себя. Барух ата Адонай, Элоэйну, Мелех Аолам. Иже еси на небеси, да светится имя Твое, Кулло мин Алла. Молитва Иерусалима.